Частая ситуация, скрипит пол. Слышно, да, что прям жуть. Какие нам понадобятся инструменты? Шуруповерт. Шприц у нас уже наполненный с клеем. Шпатель, воск, салфетка, губка, фен для разогрева воска. Выбираем точку на той доске, которая у нас была скрипучая, и высверливаем до стяжки. Вставляем шприц с клеем и аккуратно, не спеша выдавливаем клей. Он должен высохнуть в течение 30 минут. Давайте проверим, пропал у нас скрип или нет. Проверяем, все хорошо, скрипа нет. Берем воск, фен, прогреваем. А сейчас мы берем шпатель, и с помощью шпателя убираем лишнее. И с помощью губки дорабатываем, и получается у нас практически как новый кварцвинил. Мы использовали полиуретановый клей. Почему полиуретановый? Потому что в тот момент, когда мы через отверстие закачиваем и заполняем нашу неровность, то есть нашу яму, полиуретановый клей при высыхании он расширяется и устраняет вот этот хруст. Ставьте лайк, пишите в комментариях, было полезно или не полезно, может какие-то у вас есть способы